Что вам стучит, кричит, на порог вступает, двери открывает, что было, что будет, чем дело кончится. Дело кончится, да. Давайте посмотрим, да, потому что, то есть как бы вот такой разворот событий в вашей жизни, да. Давайте посмотрим. Это вы, да, вот, у вас, видите, какие-то надежды и планы, и вы хотите все решать. То есть у вас много силы очень, понимаете? Очень много желаний и таких вот мощненьких. Ну, давайте посмотрим, что для вас. То есть вы вообще в отличной форме. Что стучит вам? Стучит вам. Деньги стучат вам от женщины, понимаете? То есть какие-то долги вам женщина, скорее всего, вернет с горем пополам. Горячит вас работа, семья, и то есть, что вы сил очень тратите много, то есть вот на семью, да, и на себя нет времени, мы говорим, все для семьи. На порог вступает опять заработанные деньги через труд, понимаете? То есть вы будете довольны заработанными там деньгами, стучит, это на порог вступает. Двери открывает вам дорога какая-то, изобилие и, понимаете, борьба. За изобилие у вас какая-то внутренняя борьба, понимаете? Вот. Стучит, на порог вступает, двери открывает. Что было вам? Любовь. Ага. У вас была любовь и ограничения, да? То есть то, что у вас давно было, эта любовь до сих пор торчит у вас в голове, понимаете? Поэтому это есть у вас прытыч, как я говорю. То есть надо его решать, отпустить эту любовь. Не надо ее, понимаете, это в бочке солить, понимаете? Любовь должна все время туда-сюда ходить. Стучит, на порог вступает, дверь открывать. Что было, что будет у вас, понимаете? Будет у вас какая-то гулянка. Такая, знаете, непредсказуемая, скорее всего. И вы на этой гулянке как бы оторветесь немножко, понимаете? Вот, получается, да. Натанцуйтесь, напляшетесь, да, выпьете, что немножко пойдет сброс, да, вот энергии вашей какой-то, понимаете? Стучит, на порог вступает, дверь открывает. Что было, что будет, и чем дело кончится. Дело кончится тем, что вы выйдете на работу и будете работать, естественно. Что вам высшие силы? Высшие силы дают вам радость, борьбу вам дают и взаимопомощь. То есть, получается, высшие силы дают вам в этот момент что? Очень, очень и очень поддержку. Поэтому, так как вы сами были вот этой картой и вот этой высшей силы, то, получается, у вас идет своим чередом, и такого, понимаете, сильно плохого вам судьба не дает. Поэтому я думаю, что расклад этот очень для вас своевременный, да, чтобы вы немножко, да, понимали, что вас судьба любит, высшие силы любят вас, понимаете, и вы получите, потому что вы открытый человек, и вы, ну, такой, знаете, заботливый о своей семье, о своем окружении. Но ту любовь, которую я вам сказала, отпустите. Тогда вы будете более-менее свободны, и вам придет еще больше. Когда мы отдаем, тогда и получаем. Вот. И поэтому, как говорится, будьте счастливы и здоровы.